вообще-то мой канал. И всем привет, меня зовут Влад Баранов. Сегодня со мной снимает видео Димас Про. Кстати, у меня скоро выйдет канал, наверное. Так что заходите на меня. Ты YouTube вообще скачал? Не скачал. Просто у него какая-то фигня на телефоне. Нельзя YouTube скачать и Майнкрафт, да? Да, ничего. Нет, еще не будет. Ладно, все, начинаем. Нажимай готово. Дома футбол. Да-да-да. И у нас двое. Там, короче, колес. I could do this if I wanted to. Да, хуй, да, хуй. Это у них... Кажись, мы продумали. Мы продумали. Она еще за моим делом такая. This is so lame. Не, ну это коллега на втором, да, мы все равно все, я колетку убил. Красава, валите. Я это сделал. Я еле это сделал. Это коллега на вообще была. Ой, ты понимаешь, спасибо. Да, мы почти забрали все. Нет, забрали почти. Все сидеть. Все, мы выиграли как-то. А мы забыли сказать, если вы видео про Бравл Старс. CEO of Brawl Stars. Опа, я сейчас... This is so lame. Я вам скажу, чего. Рико! У него Рико, у него Рико. Go team. Вот Тим, я сказал. Так что год симится. Вот тут мне всего 50, и тут небольшой ящик. Значит, мне тоже должен Рико выпустить. Это все. А ничего, что у меня на 15-м будет Рико. Вот, смотрите, какие у него бойцы. Все. Го-го-го-го-го. Can't believe I have to do this. I thought we were so. I could do this if I wanted to. Блин, у меня все время вот так. Если вы не знали, теперь Эдгара как дают, то есть ты заходишь то ты играешь там раунды, и тебе в подарок дают Эдгара. То есть эпика дают. Try hard. Да, я согласен. Мы не можем уже ничего исправить, так как там мы не можем ничего исправить. Надо
Погнали. Надо их убить. Блин, вот это чем нравится. Они могут все.